доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок. Якесь там число, не пам'ятаю. Вчора хлопці грали в чемпіонат міста перший тур. Програли з близьким рахунком 2-1. Проте дуже багато виявлено проблем загальний тонус команди на дуже плачевному рівні, так сказати. Тому сьогодні в планах е, остановче тренування е, десь ми пробіжимо кросик, десь будуть станції з е, статикою, десь мікроривочки з передачками, дуже багато проблем в команді. Е, це на фоні того, що деякі хлопці у нас е, хворіли. Деякі були, як завжди, перед сезоном, з переламами, зі всякими. Там і ноги були, зв'язки, суглоби, пальці і все інше. Тому сьогодні спробуємо перше тренування, таке установче. Подивимося, що з цього вийде. Будемо працювати, будемо працювати. Тож подивимось, що воно буде далі. Як і казав, сьогодні у нас встановлююче тренування. Зараз команда біжить 8 хвилин кросу в Загальні загальній групі. Загальній групі. Потім їх шукаю остака. така комплекс направо. С барьерчиками, солови кольца. Как и казав, загадник нашей команды в очень плохом состоянии. почався, а? Все плохо? то да, дуже погано. Останься у нас. Вот на рывочках. Середній темпик. Там зрозуміло все. Кондимація якої немає. Чоловношний біг з нічим. Передача назад. І наступний. Спина. Лицем. Спина. Лицем. Давай, повыше прыжочки, Марь, повыше. Ага, здорово, здорово. Привет, Сай. Давай, Зорич, ускорись. Хорошо. Беда, бедулечка. Голова. Леха, ему. Блин. Лёха, поехала, частота. Добре, Окей. Хорошо. И вот там отдых у вас. На носочках прыгать, да? Здоровый. Окей. И назад тоже. Слава, не спеши, жди пока она вернется Да, да, да. Мягенькие движения. На носочках. Добрый. Следующий, да. Ну вот здесь у вас есть паузочка, там, пол терпеть. Ничего не сделаешь. Футбол требует жертв. Зоречка, аккуратненько, давай, давай. Да, все. Стасечка, пошел, средний темп. Здорово. Крыч Вот Стас, молодец. Да, оббегай только фишку. Стас, оббегай фишку. Давайте, ребятки, давайте, давайте, терпите. Егорчик, давай, легенький. Да, вот умница, оно. Да, вот Егор, молодец, поймал темп. И внешнее. Красавчик. Отлично. Да, да. Давай, давай, давай. Молодец. Оно, оно, оно. О, мой бог! Позбивал конусы. Типа сбил. Давай, Зорька, легенькие прыжочки. Умница, оно. Все, и здесь потихонечку двигайся. И частота ножек пошла. Частота. Нет, Кир, там лицом вправо-влево, Кир. Лицом до желтых вправо-влево. У вас уже мозги поплыли, да? Давай, Славончик, да. Легенькие прыжочки там, стася на носочках. Раз-два, да. Раз, два, супер. Ага. Отлично, да. Зорочка, дай ему доделать, потом сделаешь. Зорь. Не спеши. Там у вас пауза, там у вас пауза. Марк, стой, отдыхай. Пока заря назад не сделать, стой, отдыхай. Давай, давай, Димочка. Димка, чуть-чуть рывочек, кладуйся. Супер. Назад, спина. Угу. Да. Да, Леха, давай, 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 Леха. Леха, тебе надо больше всех делать, Леха. Очень чахло на поле вы все выглядите. Давай, Даня, тоже средний темпик. Молодец, давай, давай, давай. Чуть-чуть живее, Данька, чуть-чуть живее. у голову. Ай-яй-яй, молодец. А была Бля, Плята тревога. Давай, Зарянчик. Давай, с одной ножки. Хай. на левую. Да, назад спинка через мышку. Обегайте только. Из двух Из С двух и голова, Стася, чтобы он выпил. Трошки выше. Да, оп. Окей, окей. Давай, Мари. Окей. Спиной только, спиной. Я привычка отмечал убегать постоянно лицом. Ты должен сюда видеть мяч. Да, умница. Хорошо. Давай, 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 Тима, чаще ножки. Давай, давай, молодец, ты Давай. Окей. Баня, чуть-чуть больше взрывной, да. у нас развалился уже, ё-моё. Да, поехали, восстанавливаемся. Хвилиночек 5 у нас в жангле, Ваня! Техничка ваша. Давай, давай, давай. Сань, дай, пожалуйста, керем мячик, садись. Дай он Давай, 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 пять минут. Илюха, давай, Илюшечка, потом пообщайтесь, восстановитесь, пожалуйста. У каждого мяч, турчик. Рассыпьтесь по полю и поехали. Право, левая, левая, правая. Даня, не ходи, Данечка, давай, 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 работай. надо делать, чтобы она была для, для игры в футбол. Да? Да, убери ты его. Большую. Давай, Леха, давай, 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 пацаны. Слушай, вот давай, давай. давай. Тёмка, чуть-чуть выше поднимай его, вот, Тёма, а то ты так на носочках Ж не чувствуешь мяча. Ноги согни. Это как на этих, на костыликах. Вот так вот. Сотки нормально. Куда? Куда? Я качаю? Я Сань, а ты когда ты уже наболеешься, Санеч. Наша зирочка, Внимание у нас... Передачи. Первый док. Передачи. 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 проблем у нас было внутри. Нове було на перший год, так саме. Багато браку при прийомі м'яча, при передачах, тому працюємо над цим. О, Є проблеми. О, вище слаб! да, Леша, да. Ага. Трошки пластик можно пластировать, у вас совсем мячик не летит. Ну, жуешь, Леха, ну что это за пластик? В самом деле. Жа. Дотык, дотык, турчик долго. Раз, два делать. Ноги полусогнутые у нас. Что ж мы на, на ходулях, блин. Вот передачка. А вот прием. У меня вот отсутствие. Дима! Ты стол, Димочка! Димочка, вы все, ты ну, ты можешь чуть-чуть от мяча к мячу работать. Трошки, вперед, назад, делайте челночный бег, по чуть-чуть. На полу согнутых ногах, хотя бы немного. Ну, что ж вы стоите, как столбы, блядь. Ветер нам сегодня завадил, заважая, скажем так. Довольно ветреная погода. Довольно ветреная погода и... Ну, не критично. Зараз опрацьовуємо зовнішньою стопою, внутрішньою стопою, зовнішньою стопою, лівою ногою, правою ногою. Нікуди не поспішаємо. Техніка передачі, культура паса, перший дотик – Це все важливі моменти. Главное бы сначала в, в остальной нашей игре, в Парче. Что кажешь, Лёша? А, мама, я в Ютубе. Лёш, если бы ты ещё мячик бы принял, добрый был вообще. В Ютубе, да. так сказать. Давайте, посерьезнее относитесь к пацанам, пацаны, блин. Ужак. Да, я уже валяю я на, на коленях прошу На коленях Первое касание важно, ребята Уход мяча Нет, что-то вот это ваша четверка Вообще сегодня грустно, пацаны А вот ваша край Вы, блин, такой херней занимаетесь Илюха, а что не правый уход? Больно, а, больный. Поменяйся с Мариком, Вестами, там под левую идет. А? Вот дым доток. Рыдачки. скачем. Доток он до мяча. Вид мяча, к мячу. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. К мячу, к мячику, к мячику двигаемся. Да, к мячику. Пару шагов встречаем. Стелите по земле. Стелите по земле. Здорово. И, э, Тёма, не рвайся. мы же в Ютубе. Конечно. Ой, Дима, ой, Дима, это все на видео, это, это кошмар, это ужас. Давай, давай. Да. Комплекс передач у нас в один дотик з передачею на третього. Зброс партнеру і діагональна передачка. Зброс партнеру, діагональна передачка. Ларь, не жуй мяч. Не жуйте мяч, пацаны. Без мина вместе. Он наш партнер. Steam cut control in another I'm starting like Молодцы, молодцы. Ваша четверочка хорошая Кстати, опускайте, опускайте вниз. Что за передача? Как да, ну это ужас. Вы же потом то же самое делаете в игре. Сброс, Кир. Ну давайте, блин, посерьезнее чуть-чуть, неправда. Ну, правда? Расхлябанность, она же все потом вылазит на поле. Ложите корпус, блин, наклоняйте его, чтобы мяч шел вперед у нас нормально, а не скакал. Да понятно. Ой-ой-ой, и то не забило. Телега. Кто телега у нас? Десятый номер. Капитан команды. Кошмар. Все, хлопцы, это работало. Зараз брал. Like dropping off of that rooftop Oh, <laughs> I never let I new knock Make moves, based on my mood drops Like who's lost? Like who's lost? It's y'all, it's dumb Stanley killing me, riding right my brain Full of shame, I don't wanna lose shame I'm full of shame, trying to find my pain I see something coming out of that pain Ось такий вийшов сьогодні. У нас тренувальний день. Хлопці бачив, отримали довольне, доволі непогану, непогане навантаження. Пішли додому, можна сказати, довольні, втомлені та довольні. Це називається приємна втома. Приємно втома, коли ти відпрацював на тренуванні і йдеш додому відпочивати. Подивимось далі, вийдеться відео чи ні, буде готовий повністю ролик чи ні. Це такий експеримент. Давно були в мене такі думки зробити наш YouTube канал, свій YouTube канал, де я буду, не знаю. Закидувати. Лякі, всілякі тренування, повсякденне життя команди, ігри. Розліч, всі, Повсякденні тренування і все інше. Дякую за увагу. Вийде, вийде цей ролик чи ні, подивимось. Якщо мені нічого не сподобається, як завжди, то знову це в довгий ящик і до наступних часів. так сказати. Дякую, що дивились. Ставте пальці до гори. Ми не переможні, що не говори. Добре, такі ось у нас справи. Харків тримається, Харків тренується, Харків грає в футбол, проводиться чемпіонат міста по, ді... міста, по дітям, по дорослим, будуть ще обласні змагання і все інше. Тому не здаємось, тримаємось. До зустрічі!